Наша цель – возрождение чеченского народа и суверенной Чеченской Республики. Именно с такими лозунгами, которые по существу оказались ничем иным, как прикрытием лживых и навязчивых идей, началась одна из самых трагических страниц современной истории Чеченской Республики. В итоге наше общество прошло через кровавую мясорубку двух военных кампаний и оказалось расколотым на три части – чеченское общество и те, кого это общество отвергает. Это так называемые ичкерийцы и ямарадчики. В то время, когда весь чеченский народ активными темпами возрождает республику, созидает и борется за мир и благополучие, эти две последние категории, не всегда единые в своих целях и проповедях, кроме страданий и злободневных выпадов из-за того или иного бугра, республике ничего так и не принесли. Более того, и по сей день эти злопыхатели не оставляют попыток добить и разделить общество по политическим, правовым, тейповым, религиозным и даже нравственным принципам. К сожалению, чеченцы в большинстве своем напрочь лишены защитного механизма. Иначе чем объяснить тот факт, что главным идеологом той или иной группы на определенном отрезке истории у нас становится инородец, человек, которому чужды наш менталитет, историческая память и морально-нравственные ценности. Эти новоявленные отцы народа и чеченской национальности и затаскивают наше общество в глубокую пропасть. К их числу принадлежит имам Шамиль, который после поражения и изгнания с родины практически в полном одиночестве прибыл в Чечню и в одночасье стал имамом Чечни и Дагестана. Это и осетин по происхождению Муса Кундухов, который после Кавказской войны увлек тысячи чеченцев в единоверную Турцию, где они подверглись ужасным лишениям и практически навсегда осели на чужбине. Это и дагестанец Узун Хаджи, который в 20-е годы прошедшего столетия обосновался в Ведено и объявил об образовании в горных районах Чечни Северокавказского Эмирата. Да сколько их было в нашей истории? Вот и в современной истории мы спотыкаемся все от те же грабли и внемлем новоявленным и непонятно откуда вдруг выскочившим вождям. К примеру, все тот же шейх в кавычках Саид Бурятский, так называемый проповедник и теолог, человек далекий как от чаяний чеченцев, так и от идеалов национально-освободительного движения. Тем не менее, этот человек берет на себя смелость судить целый народ, причем народ, на исторической родине которого он и находится. По его убеждению, большинство чеченцев, иначе говоря, мы с вами, являемся джаилями, то есть людьми невежественными в исламе. А любовь к Аллаху и исламу, по его мнению, чеченцы подменили любовью к родине и к своим традициям. С каких пор мнение народа стало определять джихад, существование его или же нет? И народ в своей массе остается обществом джахилии, которое не способно понимать религию Аллаха полностью и досконально. Так кто такой, так называемый шейх Бурятский? Насколько он имеет право судить чеченское общество и проповедовать в нем ислам? Почему джайлями являются чеченцы, а не его соплеменники? Далекая и солнечная Бурятия – вот поле для его так называемой проповеднической деятельности, ибо буряты вообще не в исламе, да и для джихада у них простора непочатый край. Бурятский в нашем случае – это всего лишь один из примеров. Таких бурятов в современной истории немало. Хотя бы все тот же Удугов, один из авторов второй чеченской кампании, который призвал людей в окопы, а сам бежал со своим исламским порядком и гаремом в далекую Турцию. Имеет ли право этот человек комментировать события в Чеченской Республике и рассуждать о судьбе чеченского народа, в то время, когда даже его происхождение вызывает ряд вопросов? Тем не менее, находятся люди, которые, смакуя, охотно цитируют мысли этих и других словоблудов, которые по существу и кормятся от этой словесной шелухи. Всем этим доброхотам пора бы уже понять, чеченское общество уже тошнит от этих самозваных отцов народа, не имеющих, во-первых, ни рода, ни племени, и, во-вторых, не имеющих хоть какого-нибудь значимого результата ни в личной, ни в общественной жизни. تحرم بچن دان ولی تانی لامز دیر دوایش تانی حقوق دو تکملی دیت هم شهوات ملاقیه شقیقی باش اشت آمیال خوله اما امو ادوس تبلز تایپا یوقی حد اشت بنیکنوت دین شد عقیده دانه ای حلوقه اینفرماسی شایعیات نولات دیسک تینی هیچم بوی هیچ عوج بوی هیچ انا Вторая часть горькой прозы чеченского общества – это тысячи наших соотечественников, раскинутых по всей Европе и странам Ближнего Востока. По статистике, Чеченская Республика занимает третье место по количеству эмигрировавшего населения. Подавляющее большинство покидало родину не по идейным соображениям, а просто в поисках лучшей доли. Но эту новую жизнь и яркую европейскую мечту на чужбине они так и не нашли. Большинство из них находится на грани нищеты,
проживают в местах компактного проживания в антисанитарных условиях. В результате чеченское общество, к большому стыду и огорчению, предстает миру в образе жалкого, влачившего жизнь нищете подобия цыганского табора. Люди, лишившиеся родины элементарных социальных условий, еще одна питательная среда, в которой эмиры виртуального интернет-джихада вербуют своих сторонников, расписывая ужасы чеченской реальности в условиях колониального гнета. Попавшиеся на крючок пропагандистской машины вооруженного бандподполья, виртуальные бойцы сетевого джихада, порой даже не владея в совершенстве родным языком, играют в войну в интернете и пытаются свести на нет ценность всех позитивных изменений, происшедших и происходящих на их исторической родине. Именно из виртуальных клавиатурщиков и вырастают манкурты. Манкурты, у которых все традиционные ценности уходят на второй план и остаются лишь слепая ярость и ненависть. Сетевой словесный бред подхватывает голодные стервятники от информационных сетей, и с их подачи ожиревшие демократы и лжеборцы за соблюдение всех мыслимых и немыслимых прав начинают обсуждать несчастный, злой, это уже как вам будет угодно, чеченский народ. Конечно, такого рода потуги уже не в состоянии перечеркнуть реалии сегодняшнего дня. Караван, как говорится, идет. Печально другое. Вот таким анекдотическим образом чеченское общество, расколотое на 3 непримиримых лагеря, и выставляется на потеху интернет-сообщества, да и всего мира. В итоге чеченское общество становится некой развлекательной темой, а сами чеченцы выступают в роли неких гладиаторов, клоунов, которые попирают собственную историю и свои же нравственные ценности. Это же насколько должен человек не знать свою историю, чтобы завидовать истории другого общества и не верить в будущее своей родины, считая, что завтрашнего дня у нее нет. Ведь именно так и получается, если кто-то считает, что мы отстаем от Европы на вечность. Я согласен с тем, что мы отстаем от Европы на вечность, но только в соотношении аморальных и в постыдных поступках. Слава Всевышнему, мы живем не в том регионе, в котором считается нормальным явлением дома престарелых, многофункциональные браки, распутный образ жизни и тому подобное аморальщина. Осуждать так только ради оправдания, оправдывать так ради исцеления. Вот к чему надо бы стремиться. На протяжении последних 10 лет, так или иначе, чеченцы находились под прицелом сотен и тысяч несущих смерть орудий убийства. В результате десятки тысяч погибших, тысячи пропавших без вести, сотни тысяч как физических, так и психологических инвалидов, которые также стали ими, как результат кошмарного ада 2 военных кампаний. Добавим к этому и 4 года постоянных страхов от беспредельных и ужасающих по своим сценариям зачисток и ужасные итоги 2 военных кампаний. Результат. Практически нет ни одного дома, которого так или иначе не коснулась бы трагедия, призвание которой, по сущности, было уничтожение всего народа. Так называемые лидеры Ичкерии даже и не скрывали, что по их расчетам должно погибнуть около 70% населения для того, чтобы остальные 30% пребывало в достатке. Несмотря на все это, нам удалось выжить и найти в себе силы для возрождения республики, восстановления республики мира и согласия. Кто примирит враждующих людей и уладит их вражду, милость тому от Аллаха, ведь Аллах любит справедливых и милосердных, гласит Коран. Кто-то когда-то точно подметил, что история развивается по спирали, и на каждом очередном витке повторяются события, обстоятельства, факты. Историки утверждают, что неудачи в истории преследуют всех, но по нашему разумению догоняют они лишь чеченцев. Догоняют, потому что каждый раз мы наступаем на одни и те же грабли, и уже, наверное, так и не успокоимся, пока не сломаем эти грабли или свою шею. Мудрость заключается в том, чтобы, будучи вооруженным опытом прошлого, избегать однажды совершенных ошибок. Сегодня Чеченской Республике как никогда необходим мир и гражданское согласие. Собрать в одно разделенное на 3 непримиримых лагеря разрозненное чеченское общество. И именно сегодня нам как никогда необходимо объединиться и осознать себя не ичкерийцами или имаратчиками, не родителями всемирного джихада или наставниками мировой истории, а осознать себя частью единого и неделимого чеченского общества, вне зависимости от того, кто и по какую сторону границы находится. А для этого нам необходимо всего лишь четко уяснить свое сегодняшнее положение и понять, в каком государстве мы живем, какое место нам под солнцем выделено. Дали пита сирла, солайла ханов чичве.